Тим часом в ООН підрахували за час війни з Росією зі Сходу втекло 34 тисячі мирних мешканців. На залізничному вокзалі в Луганську фото ви зараз бачите, величезно тиснява. Люди залишають домівки і їдуть у спокійніші регіони країни. Ну, абсолютно нормальна реакція, їх пожалеть, але не спішите жалеть. Потому что, знаете, именно э, вот с такими людьми, которых не стоит жалеть, э, удалось пообщаться к Кате Морозовой, э, абзац в Харькове. Смотрим дальше. Лишь по официальным данным, Харьковская область уже приняла больше двух с половиной тысяч жителей Донецкой и Луганской областей. Это только те люди, которых разместили и обеспечивают местные украинские власти. Чем же отвечают вынужденные переселенцы с Востока? Благодарностью было бы логично, но, увы, далеко не все. Беженцев я повидала немало и всегда, наверное, подсознательно старалась найти собеседников из числа тех, кто за единую Украину. С ними легче, они свои. Но они – это не большинство. Это детский лагерь «Ласточка» под Харьковом. И сейчас здесь нашли убежище больше ста жителей Славянска. У входа в корпус развивается флаг Украины. Но патриотизм в сердце далеко не у каждого. Я Украинские журналисты для многих беженцев – красная тряпка для быка. Российская пропаганда сделала свое дело – по имени они называют представителей так называемой Донецкой республики и российских боевиков. А украинских военных воспринимают... Как, как врагов, да. Потому что, ну, сами же не начали бы Пока не было украинского ну, ну, военного. Было, просто просили украинского Да, Александра на Харьковщину приехала сама с двумя детьми. Без мужей здесь большинство женщин. Мужчины остались в Славянске. И да... Кто-то из них воюет против сил АТО. Мы, у нас, конечно, там мужчины стоят, они там молодцы. Не, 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 мы их поддерживаем. Мы сами там стояли. Мы сами, мы, вот мы сами, я сама с района Машмета. Мы там стояли, мы стояли, не пускали на Андреевке войска. У нас там мужчина вообще на ней переехал. Мы, мы были против, мы там сами стояли. Мы ну, женщины с детьми. Сейчас я с мужем приехала, я его забрала. Потому что если его убьют, у меня трое детей на руках, но мои дети будут короче прекрасно. Теперь тех, кто еще вчера помогал террористам, а сейчас с ними душой, щедро кормят и поят на Харьковщине. Самое интересное, что с ними в добре и тепле тяжелые времена переживают и 20 здоровых мужчин. Пока не работают. Пока не работают. Ну, тише хотела працевать, там за картошку полола. А ну, еще не хотела. Не хотела. Ну, на то, что не хотела. Кто привык до работы, то и працеватиме и на сегодня, а те, не працевал этого, непонятно, что працевал. А сколько человек ничего. захотели вот подработать? Четыре человека. Вот так и живут на деньги государства, которые терпеть не могут. Нам привозят вещи, нам привозят моющие, ну, все, что нам надо, все нам привозят. Здесь нас кормят на убой. Пищеблок полностью обеспечен продукцией на 100%. Фрукты, овощи, все свежее. Мясо бывает? Мясо, молоко, рыба колбаса, кондитерские изделия, хлеб, все свежее, трехразовое питание. Кладовки и холодильники буквально ломятся от провианта. Вроде хорошо, но от чего-то грустно. Очень странное ощущение. Я не понимаю, как так. Люди приехали спасаться в Украину, но при этом Украину совершенно не поддерживают. Украинскую страну как агрессора. Правильно воспринимают люди вот здесь в основном? Ну, конечно. А как по-другому? Они остались голые, с голой жопой. У нас Украина распалась, все, ее уже не будет. И я, ну, я считаю, что навряд ли Донецкая и Луганская республика согласятся войти с, опять же в независимую Украину. Большая часть России хотят, естественно. Потому что Россия страна не, ну, она не то, независима, она стойкая. Почему а они не уезжают в Россию, сами объяснить толком не могут. Говорят, например, что Марокко с документами будет, а кто-то ждет победы Донецкой республики. При этом полностью оправдывает методы самопровозглашенной власти. Они вышли у нас в Славянске, и они стоят за Славянск, за людей. Поэтому, наверное, это действительно адекватный поступок, что они стоят за людей. А вот как по мне так быть может логичнее не брать на безвременное содержание таких предателей, а купить им билеты в Россию. Пусть едут, они же так за нее ратуют.